Привет, дорогие друзья! Сегодня у нас четверг, утро, и сегодня у нас такие планы. Я хочу съездить сегодня в квартиру родителей, вот именно в первой половине дня успеть до обеда и сделать там уборку такую основательную. Мне хочется помочь маме, потому что она в силу своего возраста и кое-каких проблем со здоровьем не всегда может тщательно все убрать. Ну и в принципе мне нравится там у них в квартире все убирать, у них новый ремонт, у них там все новое, красивое. И вы знаете, я даже когда у них там навожу чистоту, то получаю какое-то эстетическое удовольствие. Так что я думаю, что видео сегодня получится интересным и для вас. Мы поедем сейчас с Ромой, с младшим сыном, на машине. Муж сегодня оставил машину, сам поехал на работу на такси. Так что нам хорошей дороги, а вам приятного просмотра. Я тут приготовила свой уборочный арсенал, все, что возьму сегодня в квартиру родителей, свои самые любимые средства для уборки, тряпочку для зеркал, щетку из Икеа, щетку от шерсти, почищу им там коврик. Взяла вертикальный пылесос. Дело в том, что свой старый пылесос родители оставили в той квартире, которую продали в Ульяновске. Новый мы еще не успели купить. Конечно же, беру штатив, чтобы все для вас поснимать. И еще у меня здесь есть подарочек для родителей. Позже я вам все поближе покажу и расскажу. Мы уже с Ромой в машине, сейчас поедем, пока прогреваю машину. И знаете, такое утро, все быстрее, и я даже не знаю, сколько я успею убрать, потому что у меня примерно есть запланированный список, но поскольку нам нужно успеть вернуться до обеда, потому что Лев, старший сын, вернется из школы, поэтому не знаю, успею я все или нет. Дорога, конечно, тоже занимает время, пока я загрузила все в машину, пока я Рому загрузила. Ну, в общем, посмотрим. Ну что, я уже в квартире, мама попросила посидеть с Ромой, и начать свою уборку я решила с кухни. И хочу сейчас почистить раковину. Я сначала решила воспользоваться содой, экологичным средством. Здесь на кухне белая раковина, и вы знаете, она очень сильно потемнела. Хотя мама говорит, что они никаких таких веществ, которые бы могли окрасить раковину, не выливают туда. Я сначала насыпала соду, подождала, наверное, минут 5-10, чтобы она немножко поработала, и потом терла щеточкой из Икеа. Но, к сожалению, сода никак не помогла, практически ничего не очистила. Тогда я решила взять средство посильнее, набрызгала Sealed Bank, распределила щеточкой по всей поверхности и тоже дала какое-то время, чтобы все это постояло. Вы знаете, когда мы с братом выбирали эту кухню, к слову сказать, эта кухня не дешевая, она от компании Кухонный двор, и мы очень хотели белую мойку, белый кран, и в свою будущую квартиру, в которой мы сейчас планируем ремонт, я тоже хотела кухню с белой раковиной. Вот вы знаете, после этой уборки я уже задумалась над белой раковиной на кухне. Напишите, пожалуйста, в комментариях, если у кого-то есть белая раковина, как вы за ней ухаживаете и чем вы ее чистите. Будет очень интересно почитать. И пока Sealed Bank у меня работает, чтобы не терять время, я решила помыть параллельно микроволновку и духовой шкаф. Мне очень нравится, что здесь вот все такое встроенное, удобное. И, конечно, поскольку все новое, оно еще не такое грязное, и здесь просто одно удовольствие все это мыть, везде здесь убирать. Изначально я тоже хотела воспользоваться экологичным средством. Я очень люблю, когда водой с лимоном распариваешь внутри все в микроволновке, и потом легко все это очистить, но что-то пошло не так, может быть из-за того, что я в этот день очень сильно торопилась. Я решила набрызгать все средством от Санита антижир и посмотреть, насколько быстро оно все очистит. И вы знаете, реально это средство очень хорошо работает в плане удаления жира. Буквально на глазах пена начинает темнеть, и этот жир просто разъедается. То есть мне не пришлось даже особо прилагать каких-то усилий, не пришлось даже тереть. Кстати, пару слов хочу сказать о технике в этой кухне. Здесь техника от Electrolux, практически вся. Единственное, здесь на кухне вытяжка от компании Крона и холодильник от немецкой компании Liebherr. Остальное здесь все Electrolux, духовой шкаф, микроволновая печь, индукционная варочная поверхность и посудомоечная машина. И в принципе и нам, и родителям эта техника очень нравится. И вот себе в квартиру я тоже задумываюсь о покупке техники именно этой марки. Я здесь снова вернулась к раковине, Sealed Bank уже поработала, и параллельно еще решила протереть фартук. Он, в принципе, не сильно забрызган. Кстати, эта плитка у нас из Leroy Merlin. Я знаю, что у многих на фартуке такая плитка. И вы знаете, изначально мы хотели, чтобы эта плитка лежала кирпичиком, но мастер сделал все на свой вкус. Точнее, мне кажется, он даже не задумывался, когда клал. И он положил плитку, как обычно, вот как мы в ванной комнате или туалете кладем. Мы сначала сбрасывали
братом расстроились, потому что все-таки хотели кирпич. Ну, то есть с перевязкой, да, надеюсь, вы поняли, о чем я говорю. Но потом мы подумали, посмотрели, что, в принципе, тоже так неплохо. Напишите, кстати, в комментариях свое мнение, как вам нравится больше. Кстати, хочу обратить внимание, что на кухне здесь нет никакого плинтуса. Вы знаете, это было, можно сказать, принципиальное решение моего брата. Ему очень нравится, как визуально плинтус на кухне ее портит, когда вот укладывают даже на дорогой, минималистичной, красивой кухне, укладывают вот этот плинтус, причем он был прям вообще против даже самых-самых маленьких плинтусов или каких-то уголков, поэтому он просто замазал сам герметиком, и в принципе пока мы не видим никаких минусов, ничего у нас не вздулось, так что с герметиком тоже все нормально. Но, конечно, мы столешницу протираем, и я маме советую все время вытирать ее насухо, чтобы столешница прослужила как можно дольше. Ну что, я закончила мытье микроволновки, духовки, все блестит, все чистое. Как же мне нравится вот это ощущение чистоты и свежести после уборки. И вы знаете, значительную часть своего времени я потратила именно на духовку, но у меня всегда так. Я всегда очень долго мою духовки, у меня всегда много пены, и потом надо много времени, чтобы всю эту пену убрать, но в итоге результатом я довольна. А сейчас поближе показываю вам свою посылку. Ко мне приехал вот такой фильтр от компании Гейзер, ведущего российского производителя систем водоочистки. Также здесь на будущее 2 сменных картриджа в комплекте. И я решила сделать такой подарок родителям. Дело в том, что у них в квартире очень жесткая вода, много примесей в воде. И вы знаете, вот нам просто надоело, что в чайнике, в кастрюлях, везде вот эти хлопья какие-то непонятные, осадок постоянно. И просто хочется пить чистую, вкусную воду. Кроме того, когда пропускаешь воду через фильтр, даже не обязательно ее кипятить, можно сразу пить. Ну и, соответственно, все продукты, макароны, рис, какие-то гарниры, все мы варим на вот этой воде из фильтра. Супы также мы добавляем воду не из-под крана, а из фильтра. Поэтому это просто спасение, вот именно такой фильтр-кувшин, если нет встроенного стационарного фильтра. Кроме того, когда я выбирала фильтр-кувшин на сайте Гейзер, именно этот кувшин меня привлек такой своей минималистичностью, лаконичностью, и мне кажется, он идеально вписался в такую кухню в скандинавском стиле. Этот кувшин называется Матис, общий объем у него 4 литра, и это значит, что в распоряжении всегда 2 литра или 8 стаканов чистой воды. В комплекте шла подробная инструкция, перед применением я его ополоснула такой слегка мыльной водой, промыла, вытерла насухо, первую порцию воды, первые 2-4 литра надо слить, и затем уже можно пользоваться чистой фильтрованной водой. Так что если у вас также жесткая вода, если вы также не любите пить вот эту воду сразу из-под крана, то очень советую вам присмотреться к фильтрам Гейзер. Ссылку на их официальный сайт я оставлю внизу в описании под видео. У них большой выбор и кувшинов фильтров, и стационарных фильтров, и картриджей. Обязательно вы найдете что-то на свой вкус. Так что обязательно переходите по ссылочке, ну а я буду продолжать свою уборку. Я сегодня решила воспользоваться своим вертикальным беспроводным пылесосом. Привезла его сюда, как я уже сказала, у родителей пока нет пылесоса. Я думаю, что надо его все-таки в ближайшее время купить, потому что мама в основном здесь моет полы шваброй, но, конечно же, просто помыть полы это все равно не то. Все-таки сначала нужно собирать весь мусор, и так будет уборка гораздо эффективнее. Единственное, я еще не решила, что им лучше купить, чем им удобнее пользоваться будет, вертикальным пылесосом беспроводным, либо все-таки купить пылесос помощнее, но стационарный с проводом. В общем, я еще об этом думаю. Мне очень нравится, как у родителей здесь организована прихожая. Она такой правильной прямоугольной формы, она достаточно просторная, хотя, наверное, по квадратным метрам она, казалось бы, не очень большая, но в ней приятно находиться. Здесь лежит такой преддверный коврик достаточно большой, мне кажется, тоже подходит он идеально под скандинавский стиль. Очень нравится мне пуфик, который стоит в этом коридоре. И вы знаете, я сейчас вспоминаю дизайн-проект и понимаю, с какой любовью был он сделан, сколько мы туда вкладывали души, сил. Мы хотели, чтобы реально в этой квартире все было красиво,
уютно и комфортно для жизни. Кстати, если вы впервые смотрите мое видео, расскажу, что ремонт в этой квартире был завершен несколько месяцев назад, где-то, наверное, в октябре. У нас просто был такой плавное было завершение ремонта, все были какие-то недоделки, и родители переехали из другого города, из Ульяновска, они там продали свою квартиру, очень хотели жить поближе к нам. Мы в ближайшем будущем планируем переезжать в Москву, купили там квартиру, но все равно, если сравнивать по расстоянию, да, где Ульяновск и где Москва, все равно в любом случае мы будем с ними часто видеться. Эта квартира находится в новом жилом комплексе «Видный город», очень такой живописный, красивый жилой комплекс, у него особенная архитектура. Вы знаете, когда я сюда попадаю, то у меня ощущение, что я попала в какой-то очень уютный, небольшой европейский городок. Вот у меня такие ощущения. Европейские, наверное, скорее какие-то скандинавские страны, Норвегия, Швеция. Вот у меня такие ассоциации. Ну что, на кухне чисто. У меня, знаете, была уборка такая по зонам, потому что я сначала убрала все на кухне, потом у меня мама с Ромой пришли сюда обедать, и я переместилась уже в коридор, в комнату, чтобы убрать там. То есть мы старались не мешать друг другу. Показываю вам, сколько у меня здесь пылесос всего собрал. На самом деле у меня вот таких набитых контейнеров было, наверное, 3 штуки. Конечно, я молодец, что я пылесос заранее помыла, почистила у него фильтр, и он у меня хорошо работал. Перед тем, как пылесосить в комнате, я сначала прошла щеткой по ковру, чтобы собрать какой-то мелкий мусор, какие-то волосы, и потом уже пылесосила. Эта щетка очень классная, особенно тем, у кого есть домашние животные, у кого животные линяют, эта щетка просто спасение. Постоянные зрители, я надеюсь, вы простите мне, что я об этой щетке рассказываю практически в каждом своем видео, но она реально мое спасение. Вы знаете, эта уборка у меня проходила просто в каком-то сумасшедшем турборежиме, потому что у меня было время, к которому мне нужно было вернуться, и поэтому я, конечно же, очень торопилась, но это даже хорошо. Мне кажется, что когда у тебя есть какие-то временные рамки, ты не расслабляешься, ты стараешься все делать в срок. Единственное, я не успела здесь убрать в санузлах, я помыла только там полы, я не успела почистить унитаз, раковину, ванную и протереть зеркало, но я думаю, что я сделаю это в следующий раз, я не последний раз сюда приезжаю. Мне кажется, что немало дел я переделала, я надеюсь, что вам интересно было смотреть эту уборку, и также интересно было послушать про какие-то моменты в этой новой квартире, может быть, вы что-то взяли себе на заметку. Если видео вам понравилось, поставьте, пожалуйста, пальчик вверх, также подписывайтесь на мой канал, до встречи в новых видео, всем пока-пока!